Новый спортивно-прогулочный комплекс появился на территории детского психоневрологического интерната в селе Тополево. Обустроить площадку удалось с помощью благотворителей. Также хабаровская компания помогла оборудовать в учреждении комнату для социализации подростков. Репортаж Анастасии Привецкой. В психоневрологическом интернате села Тополево праздник по случаю открытия новой детской площадки. На безопасном покрытии установлены новые качели, тренажерный городок, горки, беседка с лавочками и баскетбольная площадка. На футбольном поле, когда-то заросшим травой, теперь аккуратное искусственное покрытие. Мы успели в футбол поиграть, еще в этот баскетбол. Ну все нравится, все удобно, да, здесь? Да, очень красиво. Еще полгода назад воспитанникам интерната, а это 102 ребенка, приходилось гулять на небольшой заасфальтированной территории. Там были лишь несколько лавочек и старые баскетбольные корзины. Обновить территорию помогла одна из крупных рыбодобывающих хабаровских компаний. Помимо основной площадки, около здания оборудовали еще одну для маломобильных детей. И там же небольшой летний бассейн. Основная проблема была еще соблюсти вопросы безопасности, потому что мы понимали, и это понимание приходило в процессе, что сейчас мы строим не для обычных детей, и поэтому нужно было предусмотреть много нюансов. Помогли благотворители и обустроить в интернате комнаты сопровождаемого проживания. Здесь будут готовить к взрослой и самостоятельной жизни подростков. В комнатах по 6 месяцев будут жить по очереди 2 группы – девочек и мальчиков. Дети проживают со специалистом по реабилитационной работе. То есть они социализируются, они там ночуют, то есть уборку тоже они сами делают и готовят пищу тоже сами себе. Захотел приготовил блины, например, захотел что-то другое приготовил, захотел полы пошел помыл, например, отдохнул, например, посидел. И вот эти всякие монтажи, все это делаю самостоятельно. Здание под психоневрологический интернат в селе Тополево передали 2 года назад. За счет средств краевого бюджета здесь поменяли кровлю и сделали ремонт в помещениях. Это все требует, конечно, бюджетных средств. Они, к сожалению, ограничены. Мы вынуждены их распределять по всем учреждениям, по всей сети. У нас 57 учреждений, поэтому мы стараемся делать там, где это необходимо в первую очередь. Поэтому такая поддержка со стороны благотворителей для нас – это в плюс. В следующем году за средства краевого бюджета на территории интерната планируют поменять асфальтное покрытие и ограждение. Анастасия Привецкая, Виктор Казаров, телеканал «Губерния».